Всем привет! Вы на канале Павел Медведев. Так вот, совершенно недавно, по весне как раз, перед эпидемией коронавируса, я пригласил своих друзей в деревню на шашлык. Приехав туда, мы решили сделать так. Я показал ребятам, где находится мангал, принес им дров, подготовил, все нарубил, а сам вот тем временем пошел готовить мясо. Шашлыку заквасить. И вы знаете, каково было мое удивление? Придя минут через 12 примерно, я видел такую картину. Трое товарищей ходят вокруг мангала. У них все дымится, а костра так и нет. И выглядело это примерно вот так. Как танец с бубнами вокруг костра. Прихожу, ребята, а что случилось? Почему до сих пор костра нет? Да и как бы уже пора угли разжигать. А вы знаете, оказалось, что... я знал, что они ребята городские, но то, что они не умеют разжигать, вот, честно говоря, не знал. Поэтому вот выходной, как-то вот руки еще не доходили, коронавирус, боялся, думал, все как-то меня могут оштрафовать за это. Вот выходной у меня у ребенка был день рождения. И мы к случаю, к празднику, с зятем с Юркой, Шуриным с моим, готовили шашлык и плов на мангале. И как раз вот к этому моменту я решил снять то самое видео. Именно для тех, кто очень редко общается с огнем или вообще не может развести костер. Вы знаете, я думал, таких людей нет, но оказывается есть. Так что будь добры, просмотр видео может быть не очень качественное, но по крайней мере наглядно и точно видно, как что делается, как подходить, что делать, как готовить. Так что видео не очень длинное, но зато полезное. Добро пожаловать. Приятного вам просмотра. Мы переместились в наши святая святых, где сегодня будем готовить для того, чтобы разжигать костер. Сейчас нарубим мелких дров. Следом начнем разожгать маленький костер, а потом уже все остальное. Глушим. Хорош глушим. В следующий момент, когда костер начнем разжигать, зажгем. Сейчас мы будем разжигать костер в мангале для того, чтобы приготовить наш плов. Вот. Как мы это делаем? Понятно, кладем там бумажки немножко. Мы нащепили дров, чтобы наш костер быстрее занялся. Вот буквально немножечко щепочек. Расщепили их топором и укладываем. Много разных способов укладки есть. Можно шалашиком, можно колодцем, кому как нравится. Вот. Если дрова сухие, хорошие, просохшие, в любом случае все должно загореться. Ничего в этом сложного нету. Вот, нащепили, дров. И можно еще побольше подложить каких-нибудь. Сейчас займутся и будем дальше подкладывать. Поджигаем костер с подветренной стороны, чтобы он быстрее загорелся. Правильно, в плане, чтобы разошлось по всему костру. У нас ветер вот оттуда дует туда, значит отсюда поджигаем.
Понимаешь? Конечно. Я уже увеличил. Вот как только пламя более-менее занялось, первые щепчики занялись, можно уже начинать подкладывать более крупные дрова. Сейчас немножко подождем, чтобы у нас костер не развалился. Как говорили в старину, спички детям не игрушка, покупайте зажигалку. Вот. Тем, кто с 8-7 лет зажигал костры у себя где-нибудь около дома, думаю, тут все понятно. Ну а тем товарищам, которые все больше по YouTube да по интернету, вот надо думать, что им это видео тоже будет полезно. Ну вот, теперь мы подкладываем дрова чуть побольше. Вот, теперь можно посмелее подкладывать дрова. Вот, это тот вариант костра, когда не нужно нажигать углей много. Потому что мы готовим не шашлык на углях, а мы готовим плов в казане на прямом огне, на открытом. Поэтому без фанатизма накладываем дровишки, вот, чтобы они уверенно горели. Сейчас будем ставить решетку. У нас решетка от старой газовой плиты, на которую мы уже будем ставить казан. Идет наш процесс приготовления. Готовимся, как говорится, к самому вкусному, к самому этому. Мелкие дрова горят. Сейчас подготовим чуть покрупнее уже. У нас нарубленные лежат. Сейчас мы все это закладываем и ждем угли. Не зря говорят, сам процесс на свежем воздухе — это самый лучший процесс, наверное, в мире. В кругу друзей, в кругу семьи. И это не сравнится ни с каким готовкой, ни с каким смаком и всем остальным. Второй день нашего приготовления семейного праздника подходит к концу. Наш уважаемый повар Юрий Сергеевич Коняев нам приготовил вот такой замечательный плов. Что могу еще сказать? Данный процесс имеет особую ценность только тогда, когда вы его готовите вместе, готовите с семьей, он вас сплачивает семью. То есть не только вы и ваши семьи, а многие ваши близкие. Сейчас вот нас уже ждут попробовать. Что еще можно сказать? Почаще собирайтесь вместе, готовьте на природе. Это особую атмосферу праздника, особую атмосферу семейного очага. Имейте свои участки, если есть возможность. Готовьте почаще на природе. Это очень классно, очень вкусно. И будьте вместе всегда. Старайтесь собираться почаще, потому как интернет — это, конечно, все хорошо. Но вот сейчас вы смотрите на меня на камеру в YouTube, а вы попробуйте, возьмите семью, поехайте на природу и просто вот такую вкусноту приготовьте. Поверьте мне, это совсем другое место приготовить на своей деревне. Очень вкусно, замечательно. А на этом с вами прощаюсь. Павел Медведев. До новых встреч.